Друзі, я вітаю вас на Tem of Ukraine. Моє ім'я Даріна Глученко і до нашої розмови доєднується експерт із зв'язку Сергій Флеш. Пане Сергію, мої вітання вам. Доброго дня. Бажаю здоров'я всім. Отже, російська окупаційна армія почала атакувати Україну із застосуванням більшої кількості ударних БПЛА та дронів обманок. Окупанти запускають ударні та імітаційні дрони з кількох різних напрямків у кількості до 200 безпілотників протягом однієї серії ударів. Раніше я нагадаю, їхня кількість становила від 20 до 30 БПЛА. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, коли загалом і за яких умов росіяни можуть запускати? Ну, наприклад, по 500 або навіть більше дронів за одну атаку? Ну, на данный момент я скажу, что производство шахедов, именно боевых ударных шахедов, оно на самом деле выросло незначительно. Да, россияне действительно наращивают мощности, но не настолько в большом процентном соотношении, как мы видим количество БПЛА, которые прилетают по нам. Почему так происходит? Потому что большее количество этих БПЛА являются БПЛА-обманками. Это БПЛА, которые называются Гербером, БПЛА, которые называются Пародия, и у них задача очень важная, в том числе, отвлекать наше ППО тратить наши ресурсы, как и физические ресурсы наших солдат, так и ресурсы э, материальные в виде э, ракет, боеприпасов и так далее. Более того, э, ППО обманки выполняют еще одну роль, они играют важный психологический аспект воздействия на наше население, потому что э, этот БПЛА по звуку простому человеку не отличить от шахеда. Вот эти БПЛА летают очень часто, летают много. Наши ребята с мобильных огневых групп вынуждены по ним работать, когда они могут отличить его от Боевого шахеда и у нашего населения гражданского возникает вот такое ощущение что э, удара все больше опасно для все больше россияне все сильнее они все больше масштабируют на самом деле это не так на самом деле увеличится количество ложных целей и за счет этого нам кажется, что их больше. Поэтому, когда мы смотрим статистику, которую дают наши повитые силы, если вы обратите внимание, дают сбито не шахедов, а сбито БПЛА. То есть к этому относится вот весь этот большой сегмент летающих ударных дронов-мишеней. Хотя на самом деле э, рост производства дронов тоже наш э, противник астраполирует. У них запущено еще одно производство э, в Ижевске, потому что основное у них производство Алабуге, сейчас добавилось производство в Ижевске, задача которого э, делать шахеды полностью из российских комплектующих. Там стоят российские э, серпиэтены кометы нового типа, там стоят карбюраторы российские, то есть они максимально пытаются э, уйти на случай каких-то проблем с иранскими поставками от комплектующих. Поэтому за счет Ижевского завода незначительное количество шахедов боевых тоже выросло. Тобто, все таки росіяни запускають і виготовляють більше саме дронів обманок. Правильно розумієте, тобто коли ми бачимо цю збільшену кількість, то це взагалом здебільшого йдеться <рив> про дрони, бізусловно, дає та калічество по ніколим оценкам <обману>. достигає <рив> та <рив> ж <рив> там 70-80%. Угу. Скажіть, будь ласка, як швидко і загалом скільки разів шохиди можуть змінювати маршрут під час свого польоту? Ну їхній маршрут він заздалегідь якось розрахований, прописаний ще перед запуском? Чи росіяни зможуть можуть змінювати маршрут, мовно кажучи, у прямому ефірі? У Шахеда нету никакого канала управления. Шахед летит, ничего не принимая радиоканалам и не излучая ничего. Все, все, что у него есть, это навигация, построенная на системах спутниковой навигации, так называемой. То есть используются спутники группировки GPS, спутники группировки ГЛОНАСС и других спутниковых операторов. Вот, поэтому э, изначально в шахет задается маршрут. Этот маршрут может, например, внутри городов, где большая плотность, достигать э, там, сот, сотни точек перемены позиций высот на э, каждый там, час полета. То есть за городом этот маршрут менее плотный. Вот. И э, Шахед летит по этим контрольным точкам заранее. И чем э, более точно и более сложно выстроен этот маршрут, тем больше шансов у Шахеда долететь. Они пытаются облетать наше ППО, они изучают нашу тактику, они пытаются играться с высотами, потому что в один день шахет летит на высоте 5 километров, в другой день он летит на высоте 100 метров. Он делает петли, он делает круги, виражи, обходит города. Бывает, шахет пролетает город по 5-6 раз э, вокруг. То есть это все вот такая вот сложная тактика. И мы точно такую же применяем тактику, когда запускаем наши ударные БПЛА, гипстрайки, на Россию. У нас БПЛА летают точно по, по такому же принципу на дальние расстояния. Это управление по GPS. -у. Поэтому мы здесь с ними, с ними в аналогичной ситуации. І более оптимальний споліт БПЛА – полато, хто более сложно може вистроїти маршрут, тобто під час польоту маршрут змінювати не можна, це неможлива опція. Чтобы производить какие-то действия с шахедами, нужен канал управления. Ну, все это понимают. Когда шахед летит на тысячи километров, с ним нет связи. То есть с ним может быть связь радио, там, через спутники, но это достаточно дорогой процесс. Вот, россияне пытались делать связь через мобильные телефоны и моделы, устанавливая их на шахеды мы до сих пор их находим. Они, в частности, используются как трекеры, понимание, куда долетел шахет. И у нас сейчас вот такая задача, это тоже часть невидимой борьбы, которую мы ведем с Российской Федерацией. Они ставят разнообразные модемы, 2, 3, 4, 5, Делают алгоритмы переключения между ними, пытаются вставлять сим-карты э, всего мира. Там и Япония бывает, прилетает, и Корея, и чего только нет. То а наша задача находить их, вычислять и блокировать. Вот это тоже такая невидимая война, которая э, идет. Но э, тем не менее у россиян получается управлять шахедами, но в, в, вблизи прифронтовой зоны. То есть они на некоторые шахеды пробовали ставить модемы. Прямой радиосвязи, например, и они работают примерно там 40-50 километров от линии фронта с российской территории управления. В основном это Сумская область. Вот часто бывают видео в сети, когда, например, Шахет атакует э, какую-то подстанцию электрическую, и мы видим эту картинку потом с каналов противника. Вот это как раз при фронтовой зоне канал управления на короткое расстояние. То есть на дальнее расстояние это не работает. Вот. Шахе, россияне пробовали отправить к нам Старлинг на шахеде. К нам такой прилетел не шахет. Действительно, это произошло. Этот шахет управлялся через Старлинг. Но это очень дорогая технология, поэтому больше мы не видели таких попыток. Угу. На вашу думку, от яке головне призначення шахедів, окрім того, звісно, що вони завдають ударів по критичній і цивільній інфраструктурах? Чи можуть росіяни використовувати шахеди для розвідки даних тієї ж самої системи ППО Петріот, де розміщуються наші військові? Да, безусловно. То есть э, в Российской Федерации, вот в этой зоне экономическая лабуга, находится э, подразделение РНД, которое разрабатывает и ищет, какие еще способы можно э, применить против нас в отношении шахедов. И там задействованы студенты из местных политических, э, политехнических институтов того региона, которые тоже помогают военным работать против нас. То есть э, они пытаются отправлять к нам камеры на шахедах, они пытаются модемы ставить, но опять же я повторюсь, чтобы какую-то информацию получать, нужен канал связи. Да? Он должен какой-то быть там через спутники или по радиоканалам. А чтобы видеокартинка шла, так вообще должен быть канал очень хороший, скоростной. И мы пытаемся не давать им шансов это сделать. То есть, конечно, они хотели бы получать, им это интересно, потому что шахет летит, э, выполняя свою миссию, он все равно погибнет. Почему по дороге, по пути не сделать что-то еще вредное для нас? Поэтому россияне постоянно ищут вот такие вот вещи, которые еще можно добавить на шахет, чтобы нанести нам максимальный урон. Мы все бачили в мережі видео, когда шахет летит и просто. Падає каменем на житлові будинки. Чому так стається? В нього закінчується паливо, чи росіяни заздалегідь програмують удар саме по житлових будинках? Е, Ні, якраз я вам скажу, росіяни не хочуть атакувати е, наші дома жили, не тому що вони хороші і добрі, а тому, що вони хочуть атакувати важливі об'єкти. І от чому потрапляє шахет в вдома, тому що что... тот человек в Российской Федерации, который программировал полет шахета, у него нет точной информации относительно высот зданий, которые сейчас появляются в городах-сателлитах вокруг э, Киева. Бровары, Борисполь. Вот поэтому такие здания могут достигать там, 25 этажей, это там, 60 метров, 70 метров с надстройками. И шахет запрограммировал подлетать к Киеву на максимально низких высотах. При этом его человек, который программировал, не знал, что застройщик построил какое-то высокое здание. Поэтому в таких случаях Бывает, шахет задевает конструкции зданий. Попадают в высокие этажи. Мы так часто видим и в Киеве это происходит. А причин падения просто шахедов их достаточно много. То есть они есть как и технический сбой в шахедах, есть, например, банальная причина, когда наши ребята с МВГ могут повредить шахед, и он летит какое-то неопределенное время дальше. Ну, например, у него пробит был пак, естественно, это всем понятная причина, топливо постепенно кончалось, и никто не знает, когда оно закончится, там, через 10 километров и через 100 километров. Бывают шахеды попадают под, под воздействие РЭП, бывает, есть, бывают, бывают какие-то естественные э, воздействия, Погодної, в тому числі на шахет, поэтому они вот падают в непредсказуемых местах ми також бачили, що росіяни запускають шахеди із шрапнеллю, яка розлітається навколо Кремль. Також почав запускати шахеди і на наднизьких висотах. Що ще росіяни можуть придумати такого, от чим можуть нашпигувати технічно шахеди, аби зробити їх ще більш небезпечними для України. Ну, на данный момент мы фиксируем порядка там, пяти разных боевых частей в шахедах. Это и термобарические, и кумулятивные были заряды, и комбинированные были заряды. Но, ну, естественно, наш противник постоянно ищет, что можно еще применить против нас. Наша разведка говорила, что у них прорабатывалась идея э, постановки на шахет подкрыли еще небольших двух ракет управляемых э, или неуправляемых, которые по маршрутов полета шахеда смогут еще кого-то снизу атаковать. То есть, но, ну, как видим, время идет. К счастью, мы этого решения не видим. Я думаю, что оно не такое простое, потому что атаковать неуправляемыми ракетами непонятно что. То есть это тоже сомнительная эффективность. Потому что ну, в 90% эта ракета в 95% попадет в поле или еще куда-то не нанеся ущерб, который нужен. Но, тем не менее, они вот всякие варианты э, прорабатывают. Что еще можно добавить на шахет, чтобы Более ефективно проти нас його сполюбити місяць тому шахет навіть зумів завдати удару недалеко від офісу президента в урядовому кварталі. Ви казали, що це завдяки новим китайським антеннам, які обходять нашу реп. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чисто теоретично чи можуть росіяни досягти того, що шахеди взагалі будуть для нас невидимими, і ми просто не зможемо їх не те, що збивати, ну а навіть бачити їхню їх і їхню траєкторію польоту. Давайте разделим этот вопрос на две части. Первая видимость шахеда. Mm -hmm. Шахет является предметом, который летит в воздухе, и любой предмет достаточного размера виден с нашими системами ППО. То есть радиолокационная станция работает, луч попадает на шахет, он отражается обратно, мы его фиксируем. Да, россияне действительно могут минимизировать, видимо, шахеда, применяя какие-то там особые материалы корпуса. Но они и так это делают и пытаясь выстраивать маршруты очень низко. То есть до, до, до такой степени низко, что наши радиолокационные станции не будут их видеть или будут видеть плохо. Но это, к счастью, не всегда возможно, потому что, как мы уже говорили, шахеды могут задеть э, те э, части инфраструктуры, которые сложно все нанести на карту. Это линии электропередач, это водонапорные башни, это башни операторов мобильного, мобильного звездку, вышки, это элеваторы. То есть очень много есть таких препятствий, которые шахет заденет, упадет, и он не выполнит свою боевую задачу. Поэтому видеть мы шахеды будем. Если русские будут уходить на более низкие высоты, мы будем, естественно, пытаться добавлять большее количество радиолокационных станций, но мы их видеть будем. Относительно второй части ориентации шахеда в полете. Шахед летит, ориентируясь только по сигналам спутниковой навигации. Мы эти сигналы пытаемся глушить. Наши многие телезрители видели, как вдруг ночью телефон уезжает в Турцию или в Беларусь или еще куда-то. Вот это воздействие наших засобов РЭП на систему спутниковой навигации. Вот таким образом мы мешаем шахедам, не даем им выполнять, э, находить цель и ее поражать. Э, чтобы бороться против наших систем РЭП, россияне придумывают все более и более сложные антенны на шахеде. Э, утрируя Антенна из себя представляет, давайте назовем такую плоскость, которая э, формирует э, лучи прямо на спутнике GPS. И при этом отрезают помехи снизу. Находят их и отрезает для того, чтобы минимизировать воздействие РЭБа. Минимизировать. И вот насколько эта антенна эффективно это умеет делать, настолько э, россияне смогут эффективно бороться с нашим РЭБ. Э, в случае удара 1 января по э, уредовому кварталу была действительно использована антенна китайского производителя, Россияне ее сейчас периодически используют, мы их находим, но это, скорее всего, не более качественная антенна, а это попытка заменить Китай, зависимость от иранского производителя, потому что на данный момент на наших стоит антенна иранская, которая, скорее всего, по каким-то причинам, может быть, не может быть поставлена в больших объемах, или россияне ищут замену. Вот часто, например, они также э, на дронах, которые запускаются с шахеты, были обнаружены новые антенны российские комета, 12-элементная. То есть они к нам уже попадали. Это говорит о том, что россияне пытаются искать какие-то другие варианты, как работать с нашим э, РЭБом. Но наши специалисты тоже не стоят на месте. Мы исследуем эти образцы, мы их анализируем, мы э, думаем, как противодействовать. То есть это вот это... Война и битва, которая она невидимая простому человеку, она постоянно ведется. То есть это занимаются э, и специалисты из СБУ, и со специалисты главы управления разведки, и Министерство обороны, и Збройных сил Украины. Все вместе много вот структур занимаются этими вопросами, которые важны. Ілон Маск переконаний, що Стерлінк стане і є ключовим для сил оборони України, бо без нього лінія фронту завалилася. А чи дійсно це так на вашу думку? Чи має Україна чіткий план дій на випадок загрози повного вимдення Е, Вопрос, який, мабуть, обійшов всі СМІ, всі газети, тому що ми всі знаємо, наскільки дійсно Старлинг для нас важливий. Я скажу так: у нас, наприклад. порядка там, 40 тысяч старлинков, которые стоят на балансе официально, используются, оплачиваются разными фондами или урядами меньших краин. Но у нас э, також есть порядка 100 тысяч старлинков, которые куплены за властные кошты или за кошты фондов и оплачиваются висковыми нашими. То есть, и здесь вопрос очень такой, я его делю на две части. Первое – это управление армией глобально. То есть оно не пострадает, потому что с первого дня войны у нас построены резервные каналы. То есть, и сейчас благодаря Маску мы эти каналы усиливаем, мы ищем, чем их заменить. Второе направление – это направление, скажем так, не техническое, а это направление больше психологически-моральное, потому что на данный момент старлинг является той ниточкой связи, которая связывает военные и их семьи. То есть, ну, вы все знаете, что наши военные годами не бывают дома, э и поддержка близких возможность общаться с женами, с семьями, с родителями, которые находятся за границей, зачастую это очень важно для наших военных. И те военные, которые находятся в лесах, где нет ни радиосвязи, ни мобильной связи, где это ничего, для них вот Сталинка это единственное вот это вот звено поддержки. Поэтому это тоже, хотя кажется, что это не часть э, военных действий, но это очень важно, потому что от этого зависит позитивный, положительный настрой наших э, военных. Вот. А мы, тем не менее, сейчас Сейчас работаем над, опять же повторюсь, альтернативами Сталинка, чтобы в случае, если Маск проснется в очередной день с новой мыслью, а мы знаем, что у него каждый день концепции меняются, то чтобы мы, скажем так, для нас отключение Сталинка не было неожиданностью. Про какие альтернативы идете? Здесь целый комплекс мир, и я всегда привожу пример на Курском напрямку, мы воевали, там Сталинк не работал, но мы воевали. Наш противник воюет тоже без старлинка. И воюет, то есть значит, технически это сделать можно. Э -э в первую очередь, сюда входит спутниковые системы связи, которые существуют. На первом месте это проект OneWeb, европейский проект Q это европейский аналог Старлинка, который пытается так себя позиционировать. Имеет на данный момент 400 спутников вокруг земного шара. И они высказывали намерение передать нам даже 40 тысяч комплектов для ЗСУ, чтобы э, минимизировать риски отключения Старлинка. Также есть проекты другие, которые называются Старкуб. Э, проект, например, который называется Комета. они тоже есть в ЗСУ. Э, их недостаток в том, что они достаточно дорого стоят, эти терминалы. И не имеют такую... Э, скажем так, скорость и качество обслуживания, которое предоставляет система Starlink. Ну, естественно, они более сложнее и более дорогие, потому что есть обычные спутники, которые дают интернет. Это такая вот тарелочка, такая, такая же самая, как иллюзионная тарелочка у людей, только она дает интернет. И мы все понимаем, что в условиях боя ее там крутить, настраивать на улице, во-первых, она заметна, ну, 90 сантиметров тарелка белая, там еще даже если покрасить, то она очень заметна. Вот россияне такие тарелки используют против нас, у них есть свои спутники ямал экспресс а мы такие тарелки находим, русские уничтожаем. И мы на поле боя очень быстро это делаем, потому что у нашего противника, слава богу, мало ума, они прямо эти тарелки выставляют для своей связи прямо там, где они находятся. То есть, ну И поэтому мы их очень быстро минимизируем количество. Следующий сегмент это сегмент передачи данных, скажем так, наземный. Мы к нему относим каналы, каналы оптоволоконной связи. У нас э, буквально в каждом селе, я не утрирую, есть провайдер, у которого проложено оптоволокно, висит по столбам, проложено по земле, так работает местный интернет. Я вам скажу, даже в Европе такого нет интернета, как у нас. Настолько у нас прогрессивная вот эта вот сфера. Военные могут подключаться к нему, использовать инфраструктуру наших провайдеров для организации своей связи, и они это и делают. Сюда же относятся так называемые Wi-Fi-мосты. Или они же там радиорелейки, можно их сказать. Многие наши зрители видели. Это маленькая белая тарелочка диаметром 30 сантиметров, которая на здании куда-то смотрит. На крышах бывает, она стоит там на домах. Это вот маленькие такие локальные каналы передачи информации у нашего противника. Именно на них построена вся система видеоканалов передачи информации с дронов. То есть сюда же относятся специфические модемы, такие, например, как SILUS, который нам Америка поставляла, другие системы передачи данных, и немаловажную роль может сыграть наш оператор. Это технология LTE, она достаточно скоростная, Киевстар, Vodafone Live. Единственное, что, о чем мы сейчас просим их и как я неофициальные, и как наши официальные органы уже с этим работают, чтобы на базовых станциях мобильной связи, которые находятся на фронтах, нарастить емкость. Если вдруг в какой-то момент много военных переключится на эти станции, чтобы они не э, умерли, образно говоря, потому что мы все видели, как это происходит во время э, коллапса, когда отключались базовые станции во время блокаута. то есть связи нет вообще. Потому что у всех отключается Wi-Fi, все пытаются переключаться на мобильную связь, и а она такая и не выдерживает. Вот, поэтому операторы наращивают емкость И это тоже заменит э, часть, скажем так, э, сегмента передачи данных. И есть еще решение, которое мы не озвучим, о которых говорил Умеров, когда мы говорили о том, что мы ищем варианты замены «Старлинка». Есть решение, которое я тоже, кстати, не могу, к сожалению, по озвучить, потому что нас слушает в том числе и противник, который нам тоже частично заменит Старинка. Пане Сергію, я вам дуже дякую за ваш час, за те, що знайшли і приділили його нам. Побачимося з вами у нових випусках. До зустрічі!